Первый CPU. Что с ним? Вот скажите, что с ним? Пацан, в тебя селился демон, я пошел подальше от тебя. Первый у нас CPU. Второй. Не-не-не, я пошел пока что. Теперь прошел. Так, дальше. Класс Дэшка. Потом идет крест. Потом дверь. Сейчас. Она просто так не открывается как-то. Вот столик. Ну, кресло, на котором тоже можно сидеть. И пушка-турель. На меня не надо. Вот какой себе. И вот смотрите, что делает эта пушка. Давай. Да, очень крутая пушка. Так, дальше. Так. Вот. Так, сейчас, подождите. Дальше первый у нас вот такой. Конечно, я не знаю, скажите в комментариях, напишите, ну то есть, кто это. Вот SCP пицца, смотрите сейчас. Пицца, дай мне пиццу. Пиццу, да, я тебе говорю. Все, пицца. Я ем и вот. Смотрите, ничего не происходит. Ой, вау. Что-то я себя чувствую плохо. Выброшу лучше. Улетай, улетай. Кстати, а что мне дало? Я не понял. Ладно. Дальше вот такой. Дальше SCP-096. Готовы? Вот. Давайте перед ним тут. Вот он. Подальше отойду немножечко. Сейчас будет взрыв просто. Как громко. Куда ты полетел? Я подальше от тебя лучше. Дальше у нас получается вот такой. Ну нафиг. Дальше у нас 053. Девочка. 173 у нас. Упс. Ладно. Дальше. Вот ты класс. Блин, это зомби. Ну, он очень класс. Отвернемся. Он двинулся. Отвернемся. Он двигается. Смотри. Долго отворачивать. О, он уже кого-то заметил. Ладно, не смотрим. Вот, двигается. Смотрите, где он. Вот. Вы, короче, поняли, что он не двигается. Ну, в кавычках. Я уже забыл, каких выбрал, каких нет. Мне так... Сейчас будет по полной жопе. Смотрите. Вот, смотрите. Первый у нас вот такой зомби. Потом идет SCP-080. Испугался. SCP вот этот. Понял. Да ё-моё. Здесь вот это. Да блин, сейчас. Бьем. Потом, если когда вы убьете, ну вы поняли, они оттуда выйдут. Но я вам это не буду показать, там долго будет слишком. Это компьютер. Печатаем. Дальше вот. Дальше вот. И SCP-1000. Если не видели, то вот вам и он. Дальше.
дальше у нас уже пострашнее и получше. Д-класс. Девочка. Дальше. Стол. Ладно, я пошел подальше. Дальше вот такой SCP какой-то. Скажите в комментариях, напишите, кто он. Дальше. 093. Кстати, мы заспавнились нормально. Вместе нормально. Дальше. 250. И он это, если знаете, то это динозавр-скелет. Дальше. Это вот поджигатель, как бы, да? О, там просто жопа сейчас получится. Это открывателька или что-то. Понял? Это рука опять. Ой, как зависать начала. У-у-у. Жопа Майнкрафту, это точно. Всем жопа. О. Вот дальше. Там будет еще получше. Вот это какой-то... Ау. Ты взорвешься? Сейчас он взорвется, смотрите. Подождем. Ну, вы слышали взрыв, да? Ладно, не взорвался, ну ладно тогда. Дальше. Это дверка. Дальше. И вот самый лучший SCP, это вот он. А че он медленный? Блин, точно, у меня же зависает. Вот почему он медленный. Очень. Дальше. 049. Чумной доктор. Смотрите. Блин, у меня же 106. Блин, как же я его люблю анимацию. Он очень прикольный. Ему жопа сейчас будет. Вот подскажите, что это за бокс какой-то? Да ладно. Да ладно. Вот этот бокс, он самый лучший, так что берите его. Офигеть, что он дает. Костюм можно надеть или что это? И кем я стал? Никем. Да ладно. Ладно, отойдем немножечко. Прям на дистанцию где-то, не знаю сколько. Шутка лагает, конечно, но ничего. Дальше. У нас идет... Подождите, это может занять пару секунд. И все, это последнее. Так. И вот это у нас зомби. Дальше потом зомби это от 049, потом зомби опять и опять спаун трейд. Ну конечно зомби, потом двери. Значит, встань, да не летай. Чего мне персонаж спит? Вы мне можете сказать, а? Фу. Открывайся, дверь стучит командир. Ладно, не хочет открываться, ну тогда ладно. Дальше какая-то... Сейчас. Все, дверь открываться ты умеешь, да? В дверь стучаться не учили. Ну ладно. Всем пока, с вами был Воблик. Не забывайте ставить лайки и подписываться. Всем пока.